Vera Stepanskaya, famous Turkmen director, screenwriter, documentary filmmaker, and animator. Former editor-in-chief of Turkmen Film Studios, Ashgabat Television, and Turkmen State Committee for Cinematography. After graduating from National University of Uzbekistan, she continued film studies at the Russian State Institute of Performing Arts in St. Petersburg. Stepanskaya's most well-known works include film Yandim and cartoons such as One Drop, The Sweetest Melon, and Neighbors, which were created with her husband, animator Yevgeny Mihilson. Я формалист в кинематографе. Если я не нахожу форму, я снимать не могу. Мне надо знать, что я увидела все сразу, а потом я начинаю наполнять, чтобы это соответствовало и не разваливало то, что мне увиделось. И поэтому мне так много давало общения с ним. Потому что он видел такими образами, такими деталями, такими нюансами. Надо его натюрморт просто рассматривать по сантиметрам, а не просто картину. Как лежит деревянная ложка, как она ножом выстругана. Это все нестандартно. Это все не просто так. Это все не случайно. У него нет случайных вещей. Если он это поставил, он знает, что в образном его символическом мышлении, что это для него значит. Роза Тураева, певица, ленивая, репертуар нулевой, могла бы быть грандиозной, если бы не ленилась, если бы создавала себе репертуар, и если бы, конечно, нашелся композитор, который бы ей писал. И, как видно, просто в этом плане в жизни не повезло. Не появился рядом тот человек, который бы мог ей помочь раскрыться. Но ее лакме непревзойденный. Это такой серебряный колокольчик. Это невероятно. Это такое вот божественное звучание где-то там, в высоте. И это все из ее гортани выходит. И мы все относились, мы понимаем, что она такая наивная, безалаберная, там всякое в жизни, нелепое, выпендрежное, всякое. Но в ней было нечто. И когда Дурды взялся писать ее портрет, в чем она одета, что за шляпа, что вообще вокруг, это непонятно, это нечто, вот это надо смотреть. Но когда ты думаешь о том, и видишь результат. Лично для меня это вот блоковская незнакомка в тумане. Хотя там тумана нет, но вот это нутро, вот это невероятной женственности, такой хрупкой, такой зависимой от всего, что вокруг, такой ломкой. И это есть в этом портрете. И вот это все загогулины ее кружавчиков, там каких-то непонятных одеяний. Как он догадался вообще все это вот так вот преподнести? Из Питера приехала Саурова, Галина Саурова, стала искусствоведом. Влюбилась в страну, влюбилась в людей, вышла замуж, родила детей на этой земле, все. И писала кандидатскую о коврах. Она была помешана на коврах. И как-то я говорила с Галей, и она сказала: знаешь, Лор, я писала о коврах, а сейчас я открыла для себя кошму. Я думаю, знаете, когда она открыла для себя кошму? Когда на фоне этой кошмы написал ее Дурды. Он не взял ее ковер, о котором она написала невероятную, это кандидатская до сих пор неповторимая работа с расшифровкой, ведь узор туркменский – это письмена. Это письмена, которые надо расшифровывать. Это что-то, ведь почему не трогают
знак. Это он через тысячелетия проходит. А древнего ковра его не трогают. От поколения к поколению передают один и тот же знак, который там обрабатывается, там варианты всякие есть. Но есть гёль. И вот этот гёль туркменского ковра, он незыблемый. И все мы понимаем, что там закодирована какая-то невероятная истина. Поэтому через поколение есть внутренняя потребность не менять. Пока это не откроется своей таинственной, загадочной сутью, не трогать. Это надо суметь разгадать. И вот каждая девочка, которая садится готовить себе приданное, она знает, какие нитки брать, какой цвет брать, как создать декоративное украшение в свои наряды. Что такое курте, это платье невесты, как его вышить, как его сделать, какие ткани, домотканные, кетене, которые руками делается, и потом сидит девочка и все это вышивает, и все это складывается в сундучки и готовится. И ковры ткутся. Ведь Восток – это определенное отношение к цвету и к плоскостному видению. В общем-то, миниатюра – это плоское представление о мире. Ты видишь это вот так. Когда начинал Дурды, у него было стремление оттолкнуться от этих традиций, древнейших традиций восточного плоскостного видения и от национального отношения к цвету. Ребенок просыпается, он лежит на ковре. Первое, что видят его глаза, вот новорожденный, он видит этот гёль, он видит этот рисунок, он видит этот цвет. А туркмены не могут не быть художниками. Они не могут не быть музыкально одаренными, потому что дутар рядом всегда, звук дутара. И вот это цветное чудо, которое под ногами, на стене, на одежде, где угодно. Вот эстетика великих традиций, великих художественных традиций, прикладное мы называем это творчество, ремесло мы об этом говорим, а это невероятнейшее искусство народное. Вот оно впитывается с первой каплей молока, с дыханием, с твоим сном. Портрет Алты Карлиева. Народный СССР, лауреат сталинских премий, государственных премий, премия Махтумкули, Народный Туркменистан и Народный СССР. Актер, режиссер, в кино непревзойденная личность. Номер раз в туркменском кино. Все после 2, 3, 5, это после Алты Карлиева. Потому что это первый национальный режиссер. Это первый национальный актер такого уровня. Советский Союз был влюблен. Я видела мешками письма со всего Советского Союза в доме Алты Карлиева. Что делает Дурды, когда берется за этот портрет? Во-первых, он его пишет почти в рост. Потому что вот что-то вот в этом развороте плеч и вот в этой фигуре важнее было, чем крупный план. Он кинематографист, он его взял, и потом ему нужно было вот это пространство, Дурды, вытянутое к небу пространство, и фон – это Каракумы, желтые пески. И там рисунки, как будто бы это из фильма по содержанию, из фильмов Алты Карлиева, но это живопись, это рисунок. Это верблюды, это кибитки, это памятники архитектуры, то есть это с красным знаменем, потому что Алты Карлиев создал решающий шаг. Это Тихий Дон Шолохова, туркменский Тихий Дон. По значимости вот этого произведения решающий шаг. Это все о народе. Это когда на одной конкретной судьбе Артека Бабалы, которого сыграл Баба Ананов, все взаимосвязано. Все в Туркмении, это не такая огромная страна, это все взаимосвязано, судьбы все переплелись. И когда видишь эту вязь,
понимаешь, как эти люди обогащали друг друга, даже будучи иногда не друзьями. Bayramov created this portrait in 1969, mere 4 years before Karliev's untimely death. Today it is preserved in the Turkmen Museum of Fine Arts in Ashgabat. Дурды не завидовал никому. Он, так же как Нуры, он знал о своей гениальности. И Нуры Холмамедов об этом знал. И Дурды. Они тихо, спокойно, не лезя ни в какие войны, дрязги, заслуги, награды. Они просто работали с утра до ночи. Были моменты, пили по молодости все. Каждый по-своему перешагнул. Дурды вообще ушел. Для него не существовало ничего более интересного, ни на что не разменивал потом свое время и свою жизнь. Потому что у него была его любимая «Газель», его любимые дети, которые дали ему возможность думать только о живописи. И это была его невеста на всю жизнь. Он очень народный, Дурды, он очень народный. Он родился в святом месте, Байрам-Али, там это древний Мерв, это культура X, XII, XIV веков, когда уже там была древнейшая цивилизация, своя цивилизация. Там до сих пор существует Султан Санжар, мавзолей. Там до сих пор есть целые городища со стенами крепостными, с кладбищами очень любопытными. И все это у него с детства было перед глазами. Когда в самом верху на портрете Алты Карлиева идет рисуночек памятника, я знаю, что это такое. И почему именно это появилось влево, вот картина, да, вот в этом углу, на первом месте. То есть его надо разгадывать. И он таинственный, он таинственный. Там загадок очень много. Нам кажется, что мы увидели. Да ничего мы еще не увидели. Это каждый раз, когда будешь подходить к работе, ты увидишь что-то такое, что тебя поразит, как в первый раз, и ты будешь удивляться себе, как ты мог это раньше не заметить. Надо уметь смотреть. Он нас учил смотреть. И давал возможность себя уважать после того, как ты что-то разгадывал. Потому что он делал тебя сотворцом. Так, между прочим, должен делать любой художник. Если в кино ты поставил все точки, извини меня, это уже неинтересно. Вот это вот многоточие, когда ты доверяешь зрителю, когда ты ему неразжеванное вкладываешь, еще подпираешь ему подбородок, чтобы он сглотнул, а когда он вместе с тобой начинает сопереживать и достраивать мысленно или чувствами то изображение, ради чего ты его и затянул в этот зал, и что ты хотел сотворить с его душой. И когда ты понимаешь, что пусть 10 человек вышли с этой новой мыслью, которую ты им вложил, не зря ты годы жизни просто отдал навсегда. А он отдавал себя каждой работе так, не жалея. Художник – Богом данное существо, меченое. Вот если Бог метит, и появляется такой человек среди нас, это великое счастье. И, в общем-то, я всегда думаю о том, что мы счастливые люди, потому что они были тоже рядом с нами. Когда уходят такие люди, я согласна с Михельсоном, они не уходят. Они не уходят. Вообще вот его живопись – это просто доказательство того, что жизнь бесконечна, что она не знает конца, дружба не знает конца, любовь не знает конца, со смертью ничего не заканчивается. Это та энергия, которая остается для всех навсегда. Она уже, мы, наверное, для того и созданы,
чтобы мы это прочувствовали и отдали в общий космос. Потому что никто не сумел бы столько накопить индивидуально и обогатить всех. Вот когда рождаются такие люди, не зря мы называем любых творцов, мы называем художниками. Не зря. Потому что это им дано прочувствовать так, увидеть так, воссоздать так и вернуть для всех нечто, что мог сделать только он один. Он свою миссию выполнил.